Я не мыслю себя без Бога, не представляю жизнь без Тебя. Как можно, не зная Тебя, найти дорогу и не сбиться с пути? Как можно строить планы, не зная Твой план? Как можно жить без света, который есть Господь? Скажите мне, о люди, которые без Христа, вы не устали быть в поиске, не удовлетворяясь никогда? Ведь все хотелки и стремления после достижения теряют свой вкус, становятся пресными и неинтересными, и опять чего-то хочется еще. Вы еще не устали от погони за мечтой, которая всякий раз убегает, и хочется чего-то еще? Вы не устали в погоне за славой, богатством, признанием людей, за острыми ощущениями и служением в похотях себе?